А, нормально, что там? У вас камни, камень, меч, деньги. Да, деньги. Хорошо, Камни все, наши. мы сделали, да? всегда Мы по начинается сути самое спасли интересное. Воронхол, да? Нет, по сути, вы здесь, знаете, просто отсрочили неизбежное, точнее, ускорили неизбежное. Как бы приперлись бы челики с Воронхола и по-любому бы их разнесли. Хорошо, давай пройдем в Воронхол, короче, скажем в этом в гильдии то, что мы тут зарешали 2 отряда магов, которые пытались атаковать город. Идите. Приходим. Ты не боишься, что нас за это поебьют? Что я вижу? Ты видишь, что стоят вот эти вот последователи церкви, которые типа с вами сражались, и они такие, да, мы разобрались с ними. Это вы разобрались? Они такие смотрят на вас, типа. И им вообще пофиг, они заграбасили себе всю славу. Так. Я к ним такой подхожу и тихо на ушко. Видели мы болт? А они такие, нет, не видели. А вот зря. Они его с небом перепутали. А, ребят, это повод отомстить. Знаете, Повод отомстить. они такие глаза поднимают наверх, а там небо зеленое почему-то. Так, Длинное такое. так, ладно, ну, ребят, давайте их выследим и дадим им пизды. Давай. Я согласен, я паладинов не люблю. Вот серьезно, просто пидоры, отвечаю, просто гандоны. Пошли их ломать. Так, К ним, короче, подходит такой чувак и что-то им говорит. Тупо чувак такой в мантии, типа, что-то им говорит. Что-то им говорит номер 2. Что-то им сказал. Они, короче, слились такие, ну, типа, ну, как бы не только мы зарешали, ну, как бы, короче, отстаньте от нас. Вон к тем чувакам подойдите. Показывают на вас такие. Это он сломал ногу. подходят они еще. Я убедила Ларису. Ну, типа, на вас такие все смотрят, типа, а, что за челики? Ну, как бы мы порешали тех магов, как бы. Человек, орк, вурдалак. Ну, такие, типа, поздравляю, порешали бумагу. Эти ребята заграбастали себе всю славу, а на самом деле провалялись в стане все это время. Они такие, плохо так делать, поздравляю вас, чуваки. И типа, и что дальше? Ну, нам нужно следующее задание, ну, как бы сказать, ну, задание происходит. Задание? Есть такое. Как называется? Ну, короче, вам нужно прийти в Хероскаль, сесть на лодку, ну, на корабль, на большой такой фрегат. Ну, нет, не фрегат, скорее всего, брик какой-нибудь. И двинуться в Акронтис форту. Через знакомых, по-разному, дорого. Когда вы видели ее последний раз? Там вам объяснять, что делать. Месяца 3 назад. А что это за новости? Где он, кстати, Экронтис? А, все, вижу. Вот он. Все, А вижу, куда да. собралась? Так, Коля один слепой, все его уже нашли. да я еще послил вверху. Скажи, Так, девица угрожает. ну все, там выдвигаемся. Ну, получается. Ну, а что там по награде, кстати, по награде? Какой награде? Что там получено за это задание? Вам там все скажут. Этим занимаемся не мы, наша задача вас туда отправить. Нормально, ну хорошо. Мы едем, получается. Мы знаем, где вы живете. Какое предыдущее? Какое у вас было предыдущее задание? И когда оно давно было? Магов. Это не было заданием. Ага. Не, с магами не задание, а вот именно то, что мы в тот раз в Некрополе побывали. Так, ну ладно. Меня тут не было. Мы вдвигаемся в Херскале, и будет ли у нас случайное событие? По пути до Хероскаля нет, вы добираетесь спокойно. Вы садитесь на корабль. Садимся на корабль, едем, да? Да. Плывем. Надеюсь, что да. Нападение пиратов. Перед вами корабль в 1,5 раза больше вашего. В вас летят ядра.
Капитана убило нафиг. Возле вас все бубух, вы стреляете в ответ, но как бы что-то это не алё. Короче, к вам подбегает, короче, чувак такой, квартирмейстер такой. Кто займет место капитана? Вы способны вести кто и корабль? Я могу. Он такой тебя, знаешь, такой, просто берет и кидает тебя в штурвал. Ты прилетел к штурвал такой, перед тобой штурвал. Перед тобой вся команда смотрит на тебя. Коль, вся команда смотрит на тебя. Что делать? Залп! Ты тихо это сказал, скажи это еще раз. Залп! Все, поняли. Выстрелы. Корабль, короче, щепки полетели. Мы молодцы. Они дают, Какого? пираты дают залп в вас. Мимо. У них взорвалось пара пушек. Давай. Пока они тупили, мы еще раз, да, шмаляем? Пускай нас шмаляют. Да. Контратака. Шмаляй. Залп! Коль, Я подавился. ты подавился. Они, короче, без тебя, понимаешь, они вообще не могут действовать без указания капитана. Они такие, а чё? Капитан подавился, что делать? По вам тем временем снова залп. Бля. Так получше. Так. У вас, короче, у вас опять полетели щепки. Экипаж, короче, страдает. Абордаж. Короче, чуваки, берут крюки-кошки и, короче, начинают кидаться во вражеский корабль. Ну, как бы парочка прилетела, они, короче, пытаются стянуть корабли. Враги пытаются отцепить крюки. Так, Отцепили, не теперь получается. пока мы подъехали, Чтобы... чуть поближе. маленький спойлер. Чтобы начать абордаж, нужно сначала сильно покосить корабль. Ну ладно, окей. Так, получается, они отцепили, да? И, короче, чё, наш исход, да? Нет. Окей. Ход экипажа и ход, типа, сами залпы — это отдельная тема. Это, короче, забей, Коля, это длительная битва на кораблях, это тупая тема. Залп! У вас опять полетели щепки. Ну, раз мы чуть-чуть подъехали поближе, да, потому что раз крюки-кошки достали, мы, короче, заряжаем картечью по ним. Давай, картечь. Ну, как бы, Коль, они выше вас, но как бы попробуйте. Блять, я очень плохо говорю, да? Да. Вилками их. Я вспомнил «Пираты Карибского моря», где они заряжали вилки в эти. Не, ну подожди, Да. раз у меня 3, значит мы стреляем вилками, да? Да. Вы стреляете вилками, как бы вилки вы повтыкались во вражеский корпус, как бы вообще пофигу. Не, она же, типа, что залп будет делать? Да, точно. Залп. Вилками. Ты как бы слабоватый, из-за того, что ты кинул всего 3, короче, никого не убил вообще. Тупо вообще. Почти никто не услышал. Поэтому так слабенько. Они стреляют картечью в вас. Сейчас просто текст несет. Лишь корабль покоцало. Повезло. Мы тут типа тупо стоим со странниками такие, ничего не делаем. Нам нормально. Так, Клейм, стреляй своим копьем. По их капитану. Убей их капитана. Корабль выше нас. Полтора раза. Ты же можешь кинуть. Ты кидаешь его вверх так, под таким углом, чтобы оно попало точно по капитану, все вперед. Ну давай, кинь мне больше 13. Могу второй раз попробовать? Нет, когда? Мысли. Попьёшь. У тебя КД на копье. Странник. Слушай, мальчик, Загри мальчик. экипаж. Нет, так не работает. Загри их капитана, чтобы он агрился на тебя. Вы не можете загреть тех, кого не видите. Я тогда по мальчике взбираюсь наверх. И оттуда прям это... Странник, зелье случайного события. Зелье рандома, давай, пей. Да, зелье рандома. Всосал. Пей. У тебя началась морская болезнь, ты блюешь. Так. Я получаю удовольствие. Нет, ты блюешь. У тебя теперь минус 1 инициатива на каждый ход на воде. Ну-ка, дай мне зелье. Так, у меня есть последний единственный шанс это сделать. У меня есть зелье, да?
Я его подвешиваю на матч, чтобы они его увидели. Зелье Арина не испугайся, чтобы они уехали в другую сторону. Кидай, Коль. Зелье отказывается орать. Я такой, ладно, спускайся. Зелье, короче, тебе говорит, засунь мне в карман и больше меня месяц не вытаскивай. Ладно. Бу! Не напугал. А, выкуси. Залп. Он такой, знаешь, на тебя. Коля, типа... Коля, они, короче, пытаются кнемпелями сбить вам башню. Ой, башню, мачту. Чем? Кнемпели. Это, короче, ядра на цепочке. Которые летят, типа, круг. Я знаю, я играл чуть Вот. и Ассасин. Так. Я знаю. Так, Да, я тоже играл. странник, занимай место Да, капитана, короче, я пошел их штурмовать. Я залазил, короче, по матрике и прыгаю на их корабль. Не кидать? Ну да, то, что Ну, кидай, чтобы залезть на их корабль. Ну, Ты не смог. давайте я Потому что мы постоянно находимся в движении. Я хотя И, бы... Коля, я тебе говорю, одному лезть туда не самая лучшая идея, тебя там запинают. Не, И выкинут я назад. именно не на саму же эту... Не на саму Палубу. палубу, да, я чё, совсем больной нахуй. Я именно на сам корабль зацепиться мне Ты хочешь втащить корабль? Не, я хочу залезть в корабль изнутри. Они же не ожидают ни хуйни, да? Я хочу залезть... Ну, Коля, вообще-то я тебе говорю, тебя же так дойдут люлей и выкнут оттуда назад. Тем более, если во вражеский корабль полетят ваши ядра, то тебе еще и люлей достанется. Так, ладно, короче. Так что, Коля, я тебе говорю, лучше не надо так делать. Ладно, пускай нас шмаляют. Кинь за них. За кого? За наших ядра. Знаешь, не, Ну, я покрикнул. теперь я А, я занимаю не место крикнул, да? капитана, Надо и такой, кричать, да? во имя Орды, во имя бога рандома, огонь! Они такие, порох забыли засыпать. Он опять пытается сбить мачту. Нас били мачту. Нет? Они тоже забыли порох засыпать. На плюс А это я, блин, подбадриваю всех этих ушлепков, такой, блять, люди, это ваша жизнь, Люди. огонь! Подожди-ка, ладно. Не услышали. Они засыпали ядра, они засыпали порох, но забыли положить ядра. Да ладно, повархом для Теперь испуга. там дым. Фактор испуга. Давай завеса. Кинь за фактор Давайте, испуга, да. пух. Не испугались вообще. Опять пытаются сбить вам мачту. У вас мачта такая пук, сложилась. Так, Вас, ладно. короче, берут на абордаж. Ого, хорошо. О, наконец-то. Весело будет, наверное. Сцепляют, сцепили, притянули. А теперь ловим их по одному, сейчас они по одному лезть будут. Не, Коль, они вас атакуют. Причем они атакуют сразу со всех направлений. То есть сверху, снизу, сбоку, справа, снизу. Дважды снизу, да, они крутые. А потому что они по тросам перебираются. Они прыгают на вас, короче, со всех сторон. Ага. Они руки. Хорошо. Пускай они прыгают. Короче, они бывалые моряки, у них от этого идут плюсы. Ага, круто. Круто, по-моему, Так, в реку. по-моему, Ага, круто. работает. На троечку. вот это На вот. троечку, Лёх, как они прыгнули на троечку? Никак. Так мы прыгнули, они такие, блин, раз надо. Моей головой вот тормозили. Я упал на сеновал, тормозил головой. Да-да-да. Так, ладно, мы сцепились. Не, я хочу подраться с капитаном. Коля, Капитан остается на борту. не в Ну, этот вот раз. и дело, я к нему полез, пока идет махать в нашем корабле, я полез на их корабль. Кинь больше 13, чтобы пройти через челик. Не судьба. Они тебя стопают. Ага, гоп-стоп, понял. Из-за угла. Тачи, Гоп-стоп. Он соответствует росту жены Ковригина. тачи их. Просто его сожитель. Можно я их точу? Ну попробуй. Время кушать. Время кушать. Ты втащил всю палубу. И своих, и чужих, Коль. Ешь своих, чтобы чужие боялись. Так, а в чем прикол, Коль? Свои начали вылазить. Свои начали вылазить снизу, типа из трюма. Враги начали опять прыгать. Так он прыжки получил, нет? Целую палубу вточил. Нет, он плюшки получает только когда есть сильных врагов. Он просто елся. Коля сытый. Я забыл поэтому какие-то сказать. Спасибо. Все равно.
нормально, прошедшие. Так, ладно, мы инициативы кончились. Странник. Странник, у тебя хоть и морская болезнь, короче. Но у тебя есть светлячок, подожди корабль. И так оба корабля горят, если чё. Ну, Чего? Чё? Оба корабля горят. Чё? Так, местами, но горят. Не подскажешь тоже. Так, ладно, хорошо. Странник, ну, Типа взрываются бочки с порохом, короче, вся эта тема. странник, короче, открой путь к командиру, короче. Надо мне подраться с командиром. Пока непонятно, но не забывайте, что вот этот любитель манекена... Короче, удар щитом. Так, это... Ты чё, Мишу, вражеский корабль? А, удар сюда, вражеский корабль, 20. Так, Давай, я Старик, попробую пытайся тоже пробить. помолиться святейшему, темнейшему богу рандома. Но в этот раз не факт, что все получится хорошо. Ну давай, молись Но, тем мне. не менее, бог рандома, пожалуйста, помоги еще раз своему смертному последователю, пожалуйста. спасибо. Давай, молись мне. Я сказал, Плохо помолился. что не понравилось. Ты запнулся, упал. Я подскользнулся на блювотине. И упал в нее же. А учитывая Да, минус один, вставай, странник, время еще не пришло. Потом плевать будешь. Так, клей, давай, клей. Инициатива, потому что так у него же еще морская одна. болезнь из-за зелья. Не, у него морская, типа, у него минус одна инициатива из-за морской болезни. То есть он только попытался что-то сделать, и потом снова... А что я сделал? Блин, влетаю в толпу. Я знаю, это плохо кончится. Прости. Каль, я слышала, у нас появился подозреваемый. Блин. Кстати, Не пробил. Да, не пробил. 7 лет назад напился вместе с девушкой в спальне, Толпу. но она умерла от отравления паленым алкоголем. Родители девушки настаивали, Ну, как бы ранил. Они отлетели. повезло парню. Вышел, Давай, с своими людьми практически вот общаться не может. Не, еще враги. Странник вторая же инициатива. Не, вот я говорю, у странника одна инициатива, он блюет. А, понятно. Давай, дед. Завтра с утра повезем Пацаны, юридическое свидетельство. Это, Ну, а наши займутся участком Марины. одни отлетели, другие подлетели. Ну да. Конечно, конечно. Время духа. На вас, на каждого по 3 противника. А, То есть именно у вас идет у каждого свои бои. До того, как вы убьете своих противников, вы не можете нападать на других. Считайте провокация. И они еще пытаются дать еще один залп в ваш корабль. В упор? По И своим. не получается. А типа именно по нижней части, чтобы вы тонуть начали. поднищу. Да, под нищу, на котором вы находитесь. Ну, короче, давайте, пацаны, у вас, короче, у каждого это по 3 соперника. Причем они сильные достаточно. Мгм. Никогда не недооценивайте моряков. А можно их Значит, точить? моряков это морские волки. Ну Ну ладно. попробуй. Если не Я прыгают, то продолжаю получают плюсы. точить, короче. Я хочу их точить. Коль, знаешь, чем мне твой герой не нравится? А? Знаешь, чем мне твой герой не нравится? Мне не нравится тем, что он тупо точит. Он больше ничего не делает, он только точит. А что А ему что еще делать? сюда? Ты мне не даешь левелап, чтобы я все скиллы хотя бы вкачал? У меня нет скиллов. У меня есть только пассивка. Короче, не надо будет тебе больше создавать точильщиков. А я тебе не дам вообще, ну ладно. Не дашь мне создавать торчишков? Ну ты сука. Офигеть. Так, ладно, чё, 14. 14. Ну, типа, ты одному из них вгрызся, но, типа, он еще будет тебя бить сейчас. Ладно, короче, я их режу всех напополам. Ух. О, Которого вточил, разрезал, двое еще на ногах. Ты что, серьезно? Я тебе говорю, они лютые. Леха, блядь, специально, вот я вот вижу по нему, что прям все. Нет, Коль, Коль, Видите эту хуйню? Коль, я вам дал равных противников. То есть три их, как каждый из вас. Они лютые челики. Я это сказал сразу. Иначе бы я вам дал их толпу, а не 3 на каждого. Ну ладно, одного я победил из 3. Хорошо, продолжим. Двое косвенные. Так. Они, короче, саблями в тебя. Тык-тык. Раз, Это тело женщины. 2. Не получилось. Контроль как победил. Разрываю, пацаны. Красный шар был на Марии Золотистой. Вот рубль.
Да, они все сходятся. То есть я его вскрыл, и он в отрубе. Да? Пухи, пенопласт. Так, ладно, хорошо. А, пацаны, ваш ход, у вас противники. Да. Евгений Ильич, Клей. юридическая А экспертиза я чё? подтвердила вашу лояльность и действия. Давай момент, давай момент, давай. Что вы можете сказать об этой женщине? Я прыгаю такой шипагат просто двоечку. Ай. Ну, как бы, почесал. Я никого не убивал. Больно почесал, короче. Он на 15 вырубил, а я почесал. Нормально. Окей. Сейчас вам трудно адаптироваться. Он вырубил уже коцаны. А, ну... Лысика, давай его на косочку. 20-ка. Он их вточил, и он их на насадку еще Ты покосил. же сказал, что он на 20-ку убил того, которого вточил. А Да, тебе и просто- Он на задамажил 20? еще другого. И задамажил еще двоих, алло. У него была круговая атака. Это не говори. Я сказал об этом. Да. Я же сделал круговую атаку, типа, по всем этим когтями. О, когда и я сделал круговую. Найс. Ну, не мое это. Мое это выпендрежничество. Эльфийское. Они, короче, влетают в тебя. Раз, Я в следующий раз делаю эльфийское. два. Опа, А, стоп, сразу окей. контратака. Какой контратака? Давай контратака. Я просто сразу травы кинул. Пяточкой в подбородок. На, души. Ему больно. Он, короче, пополз. Тварь. Какого мысли это? Жри свои пирожки сам. Но в тебе торчит сабля. Ну да, ладно. Так, поскольку Справедливо. это теперь море, и медведей и никаких зомбированных рядом нету, я думаю, моей булаве ничего не помешает снести ебало и сразу просто, блин. Смотри, я Просто Зомбированный медведь. размашистый такой удар по трем ебальникам. Так, хуяп! Очень ругалась из-за того, что попала и как украсть. все. Что за Дорогуша. Он убирает твою булаву назад и бьет тебе в лицо. Так, это не должно... Это не достается, но урон не проходит. На Кирасу. Ну, как бы, на лице? Ну, как бы, да. Да, нормально, ты и живешь. А, ну у тебя, кстати, кончились. Да. Раз, два. Ну, чё слабо. Коль? Так, у меня осталось. Остался один, который коцанный, и один вырубленный. Так. Я отрываю руку от того, кто вырублен, короче, и забиваю чувака, который раненый. В этот раз про канал, Леха, в этот раз про канала. Да, забил. Так, а теперь я разворачиваюсь, короче, и этой же рукой добиваю тот, кто вырублен, которого без руки уже лежит. А он уже умер, хоть А глаза я не получилось. просто такой, ладно, бить не буду. Ты уже мертв. Да. Положил обратно. Так, ну ладно, вот, клей, давай, момент, давай, момент, давай. Сколько их там? Трое, да? Двое, Двое? трое, двое почесанные, один, что-то там ты еще с ним сделал. Я ему пятку в подбородок дал. А, да, он поплыл. Почесанный. Нет, двое почесанных, один поплывший, давай. Просто хитин личинок не так прикольно звучит. Ну, беру там как Я не могла провести год сожительницы Марина. Давай, момент, давай. сам. В общем, оба так Ну, короче, не получилось. У нее был сообщник. просто протыкаю в мощный спутник второго. Психовать нехорошо. Клей, ты помнишь, что у тебя +1? Откуда у меня +1? От меча. Ничего. От меча точно зовут +1. которая частично совпадает с Марина. Это ее Ну, родственница. даже так, Скорее ладно, всего, сестра солидно Павла. смотрится. Не, ну суплекс ты делал без меча, если что. Ну да. Ну все равно, типа, нифига не сделал. Блин, Они, короче, тебе показывают, как надо драться. Раз, два, Вера Дмитриевна Олеговна. три. о, контратака. Короче, тебя воткнул. У тебя, короче, в печени меч. При этом он сейчас контратакует. Да. Да, давай, контратакуй. Вот. Он воткнул в тебя меч. Типа, стоит перед тобой. Беру его за руку. Было бы красиво, да. Не дергался. Просто отрезаю ему голову. Было бы, знаешь... Ну, красава. -1. Лёх, было бы красиво, если бы они бы друг другу мечи воткнули, типа, да, Да-да-да-да-да. Я Это было бы эпично.
Ну, короче, в клее торчит меч. Момент не спасет. Нормально. Я из чего фильмище. Шутки про клей. Пацаны, он же хилер. Он момент вас лечит. Да, я могу вылечить себя. Момент вас склеивает. Погоди, а я могу этого вылечить от этой... От болезни морской? Нет, Нет, это так просто не делает. это не лечится. Нет, это можно вылечить, но на это надо потратить очень много сил. Или 20. Нет, Ну да. Ну, это тупо не лечится. Это пройдет со временем, потому что это отрицательный эффект от этого, от зелья. А, ну пройдет само, ну ладно. Так, Да, это долговременный эффект от зелья. Всю безысходность того, что я разучился пользоваться булавой против нормальных противников, и она работает только против гоблинов. Я беру Булава, меч. записывай антигоблин, блин. Булава антигоблин. Плюс 1 к урону по гоблину. Вынимаю свой меч и просто одному чуваку просто по туше такой, блядь, от плеча до ноги, как так, хуяк. Он, короче, он выбивает твой меч, отправляет его на дно морское. Блин. Блядь, по-моему, Попытка номер 2. Твой меч летит. Он, знаешь, он воткнулся в... Короче, вот прям перед водой на вражеский корабль. Короче, тебе ему тут тяжеловато будет добраться. Они втыкают в тебя меч. Не воткнули. Как вы познакомились с Мариной? как же хорошо, что эта херня не улетела, а то я думаю, если бы она улетела, один дух, который тут это существует чуть-чуть, он бы охуел. И вы решили сразу Чуть-чуть. Я сейчас должен охуеть. Кстати, о духе. Дух полетел за мечом. Дух взял меч, не взял меч. Вы лично встречались, как Дух не огненный. он мне А, махал, как Он может плавать спокойно. по видеосвязи. А так нет, я его не видела. Вы знаете, что он серийный ребенок не убийца? хватило вытащить. Господи. Да. Нет, конечно. Бедняга. Да, Вам может, придется взять у вас отпечатки Ну пальцев. чё, кто там? Странник походил. Это хорошо. Челики странника походили в лосах. тащись. Давай за капитаном. В лосах. Колян! Да, я здесь. Я просто очень херово вас слышу. Лех, получается мой бой сейчас закончен, да? Да. Я могу им Иди за помочь капитаном. или могу пойти за капитаном? Типа, или- Можешь пойти за капитаном. Давай за капитаном. Мы Да, тут сами справимся. я выхожу за капитаном, короче. Вижу капитана, да? Ну, типа, ты поднялся на корабль, весь челиков. Весь капитан. Кого вижу, Лех? Весь челиков, видишь капитана. Вижу челиков, вижу капитана. Сколько челиков? Пьяный покупатель Ну, буянил, челиков а Денис- человек 30. А вас Ой. он не видел? И я один, Ну, да? как бы, капитан кидает тебе под ноги этот. Подарки дарил. Не все Саблю. на рынке завидовали. Кидать А, мне саблю, дуэль? да? Ну, там Типа, он вызывает тебя на дуэль на сабле. серьги золотые. О, ты пришел. Ага, ну хорошо. Говорю, Ну, Коль, говорю сразу, если ты начнешь его точить, то на тебя набросятся остальные, потому что это чисто дуэль. На этих мечах. Мечам чисто, на сабле. Да. Да, Откуда ну вы хорошо, знаете? хорошо. Вы подошли. Дуэль, это честь. Я с вашим домом. Я подбираю Хорош. саблю. Денис закопал там свою вину, а шаг Устаю. Ну, знаешь, как бы такой уважающий себя пират, как бы, в таких неплохих одеяниях. И какой-то вурдалак бомж. Не, В обоссах тряпках. я выгляжу не так хуёво, как ты думаешь, Лёх. Коль, я вижу только Венома, поэтому как хочу, так и делаю. Вурдалак бомж в обоссах тряпках. Ты перезагрузи страницу. У меня сейчас другая картинка стоит. Мгм. Давай, Коль, что ты делаешь? Так, ну я атакую. Как бы у вас сейчас, как бы, Коль, смотри, как устроена работа дуэли на этих, О, на мечах. То есть вы считаете, что... Ну, короче, вы кидаете по одному разу Мы подозреваем, трижды. Типа, кто из вас победит в этой дуэли, короче, решает тупо 6 бросков. То есть вы сейчас кидаете каждый по разу, по-разному. и так 3 раза. И так 6 раз. Да? 3 раза. Вообще без плюсов, да, чисто на нулях. Да, вообще без плюсов. Окей, давай. Тебе тоже понравится. Кидай ты первый, Коль.
на выходных. Первый раз вижу их вживую. Ай. Он, короче, пробил тебе ногу. Сладенький пахнет. Да есть. Дуэль. Ранил ногу. А это что? О, Наравне, переброс. Денис! Коля проиграл дуэль на саблях. Коля в отрубе. Его отправляют на дно морское. Его просто сбросили с корабля. да, он все равно в водолаз выживет. Я похуй. Он медленно тонет, Коль, ты в отрубе, ты не можешь плыть. Лёг, трупы всплывают. Да, как бы. Ну, как бы ты тонешь. На тебя так неплохо обмундирование, Коль. Поэтому ты тонешь. Где вы взяли крысиный яд? Какой-то старушки на рынке. Сколько Блядь. на него дарования? Одно кольцо и одни когти? Когти так остальные, знаешь ли, это тебе не хухры, тебе не так писать. А их 10. Так что, Я так и думала. Вы принимали участие в убийстве? ну, Нет. никто не знает, спасать этого не спасать. А вы не можете сейчас выйти из битвы. Да, вы сейчас Да, у знаете. нас сейчас свои битвы. А, ну тогда Ты бонус за то, что он вурдалак, он может долго не дышать под водой, но рано или поздно он уйдет на дно морское, откуда не выберется. Я Чё такого тогда? не хочу, это тот Лак слишком много сделал в моей жизни. там их двое, да, осталось? Двое у Клейма и, по-моему, и трое у Странника. Да. Он их так и не смог царапать даже. Мало ли кто ты мог Так. быть, если его Ну, я тогда- спать. А я езжу обоих. И еще раз езжу. Во! Разрезал просто всех. Да, покромсал на палочке. Люблю сашими. Так, через Да, странник как давай. бы. Теперь остался болт. А почему вы не Чихни на рассказываете? них. Положи мне Нет. свой болт. Когда объявится покажешь. Покажи им, кто тут. Давай, странник. Батя, кто тут босс. Крутила на шее. Они сейчас будут поклоняться твоему болту. Просто собей. Ну, Странник, давай. Мочи. Положи на них болт. Прикинь, это болтом просто зашибет. Знаешь, как бы у них, скорее всего, побольше. Ну, скорее всего, сейчас проверим. Я понимаю то, что Достань, голову пожалуйста. доставать нежелательно, поэтому вы просто... Болтом бей. Ты надоели уже. Давай бей. Эта мысль у меня проскакивает, но я нахожу ее не очень выгодной, потому что это все-таки секретное оружие, и использовать его стоит только в самых крайних ситуациях. Блин, Поэтому я просто... короче, встань на колени, да, и обоих за яйца возьми и сожми. Это еще один очень интересный вариант, но я решил вспомнить слова Коля, в итоге он одного из просто своих ставит на мастеров, колени. которые учили меня, что в любой, даже самой хуевой ситуации тебе надо хорошо подумать о том, как ты должен им ебать. Я думаю, ты понимаешь, то, что надо кидай, чтобы ебать, подумать. Нет, я думаю, вспоминаю то, что можно уебать с вертухи по всем троим. И пробую уебать. Но я знаю то, что все будет хуево. Ну, хотя бы не двойка и однерка. Вторая инициатива. А нету. Ее нету. В Ой, этом да. вся проблема. Они тебя гасят. Тупо гасят. Опа, Ну давай, одна контратака, три смертных. Блять, Нет, ты можешь, ты можешь кинуть, ладно, не можешь кинуть. Ты в отрубе. Клей. Оживи его. Клей, момент. Быстро. Не, понимаете, этот скилл надо тупо назвать момент. А, да, кстати, погодите, огонек пытается достать меч. Огонек тупо берет меч и влетает в этих троих челиков. Ура! Ломает их. Ломает их, ну, по крайней мере, двоих точно. Давай я третьего. Давай, Давай. можно? Да давай. Давай я Тем третьего. временем лосах медленно погружается. Я запнулся. Контратака. Что-то ты не особо. Больновато. А, ну у меня же еще одна есть. А, Коля, кинь кубик. Ага. Давай. Давай, 20 секунд. Я всплываю. Нет, ты не вспоминаешь, насколько сильно ты утонул. Ну ты так, утонул на пару Конечно, метров. но не сильно. Нормально, не сильно так. Пару метров. Так.
Я тогда, я же типа упал, да? Я ему, короче, беру по мечом и просто от паха вот просто до головы разрезаю. Ай! Ух! Больно. Мне ж самому поплохело. Ну чё, все, минус третий. Ну, третий ему плохо. Я ему пах разрезал. Ему плохо. Очень плохо. Он один ход не действителен. Ну, считай, Но что-то у него до конца жизни не действительно. да. Я его кастырил. Кастырил быстро и без наркоза, обращайтесь. Больно, но быстро. Бля, призраки прошлого, да, преследуют. Ну, короче, враги сдаются и тупо начинают уплывать от вас. Стоять, сука. Да ну, Вы умеете встретить драться еще с 30 такими же? пусть плывут. А, там 30 таких же. Мгм. А, И капитан. 30, понимаете, там 30 только на палубе, сколько их снизу еще не... Клеем и странник, прыгайте, меня спасать. Согласен, необычно. Похоже, что наш убийца... Нет, я лежу, я получаю удовольствие. А я инициативу потратил, Нет, битва Коля, закончена, Коля, сейчас. Коля, кинь 20 играний. чтобы выбраться. Да? Чтобы Нет, чтобы... Насколько он утонул еще дальше. Коль, 10 метров. Ладно, все, я за ним ныряю, задолбал он. Ныряй. О, идеально нырнул. Ну ты доплыл до него, теперь кидаешь ты его выплыть вместе с ним. Ты чё такой тяжелый? Ты понимаешь, ты что-то тяжелый. Ну, зато вы где-то теперь на 8 метрах. О, я чуть подплыл, оказывается. Да. Давай, Странник. давай вытягивай нас. Как-нибудь. Не, это, ребят, это что, синдром братской могилы, что ли? Странник. Странник. Да не забей на нас, короче, я сам его вытащу. Погоди, а теперь кинь, чтобы не утонуть вместе с ним. Я? А, Да. окей. Чтобы не начать тонуть вместе с ним, чтобы не начать идти вместе на дно. Ты начал идти вместе с ним на дно. Да ты чё такой тяжелый? Хватит точить без конца. Худей. Точил, фиг поднимешь потом. Коль, кинь, чтобы проснуться. Да, Ты Леука. просыпаешься. Ну, Коль, у тебя типа только одна инициатива на этом ходу. Кидай, чтобы попробовать всплыть хотя бы. Да еб... Ты еще потяжелел, да? 15 метров. Ты еще запить водичкой, что ли? Я не понял. Выплюнь, обратно. Выплюнь. Плюнь. Фу. Да, и он понял, что пираты соленые оказались, и он их запил водичкой. Соленый. Офигенно, логично. Охуенно. Бываю. Вот Будешь 15 метров. Давай, взять кидай. в кулак. Через два. Пробка из бутылки просто на корабль обратно. Просто пробкой вылетаю. Понимаешь, что если бы не эта задка, то мы, походу, отъехали. Да. Мне всегда лишний нерв нагорелся просто от него. От вот тупости. Дальше нет. Он просто, знаешь, загорелся, вылетел оттуда. Вместе с ним. Там просто на пару метров океан нафиг испарился. Просто ниже стал он. А что со луком перчаток Просто жопа загорелась буквально. Ну все, вы на берегу, вы такие... Вы Исполняется. на берегу, вы на корабле. Сюда долетел, прям вот сюда. И вы понимаете, что ваш корабль не двигается. Да еб. Команда почти вся мертва. Сколько И осталось? матч нету. Сколько челиков осталось у нас? Все, узнаем. Ты палубу заточил. 14. Да, ну хоть кто-то остался. Без вести пропавший уже больше года. Еще раз кого-то заточишь в таком количестве, я тебя убью. Так, я говорю такой, братья, и такая отрыжка. Слушайте меня, ребят. Коля, Да? Я просто пришел в себя и просто кинь. Вы только руками там ничего не трогайте, слышите? Они ныряют за борт. Ты стащил Я их половину? останавливаю. Нет, не останавливай. Они кидают тебя за борт. Сами. Кстати, как там Огонек поживает? Так, ну что, Сидит на мече. ну что,
Точнее, ребят, че я вспомнил, короче. Я Давайте... знаете, что вспомнил? А давайте этих пацанов, короче, в рабство продадим. Ребята, тут Каких до сих пацанов? пор лежит кастрированный один. Не, он все, он отъехал от болевого А, шока. ну ладно. Коль, кого ты в рабство собрался давать? Там на корабле только вы остались. А, Я бля, Коляна в рабство сдам. сука, да? Я сейчас сам тебе сдам. Давай проверим. Давай Я тебя кастрирую. Быстро, больно и без наркоза. Ну давайте киньте, кто кого в рабство сдаст. Давай. Ой, да? Ага, А, всё, я походу пошёл. бля, клейм. Ну ладно, короче, ты главный. Ладно, момент продан. Ну и Тем фиг с временем вами. я... Так, мне надо сейчас кинуть, чтобы выбраться, да? На корабль. Откуда? Ага, да, выбирайте корабль. В смысле, Не, куда типа, ты? у него контратака, это вообще можно было не кидать, по идее. Потому что как бы не боевое событие, ему просто стало хуже от этого. Он свалился с даба. Так, Помогает. он такой Всю свою поднимает ебанутую болезнь голову. я Он выныриваю, блядь, Он, на получается, корабль. поднимает голову, видит то, что... Да, он видит то, что, короче, клейм, блядь, связанный, нахуй, и я такой, ребят, в рабство его, короче. Пацаны, вы понимаете, что как бы вы остались вдвоем на большом корабле, руль сломан, мачта сломана, Еды нет. еды нет. Смотрю на Оста- клейма. Остались только пушки, немного пороха и вилки. Ладно, я шучу, я его просто развязываю это. Я его развязываю, говорю, это шутка, бля. Я посылаю трехэтажным матом. И говорю, что ты мне шерсть попортил. Прям теперь долго сохнуть будет. Тут согласился. Я же Ла- человек. Ладно, короче, Ну, ребята, лутаем корабль. Да, Ну давай, Даже может, там найдем. 9 челиков как минимум. Таимся. По сколько раз? Да, я Клейм, походу упал красавчик. Я пип. Давайте, кидайте камень. По-моему, кто-то переборщил. Я понял то, что мне надо опять отрубаться. Короче, клеем будут со странником такие Нет, давайте сначала лосах. Лосах находит темный сундук. Да еб Чего, его. блядь? А может он их А он несколько не набил? охуел, нет? Он и так там за этого. Лосах, Я А, вообще бомж. кинь мне больше 10, чтобы там темных сундуков оказалось 2. О, Чего, блядь? давай. нет, там один Вот ты, сундук. ох, Один сундук. сволочь. Я тебя порешу. Ну чё, Коль, открывай. Нян, ты знаешь, что такое открыл. темный сундук? Так, не Я открыл. знаю. Кидайте, Повезло. погоди, Коль, пусть кто-то другой откроет, попытается, типа. Я Давай подумал, я что, типа, попытаюсь. если сам человек не открывает, то может открыть кто-то другой. У меня же все равно два. И так по очереди, кто откроет первый. Не, типа, на открытие только одна инициатива. Клеем 14. Давай, странник, только чей он? У кого больше? Ну, шмотка будет, скорее всего... Ну, нет, давайте, типа, это... Теперь киньте, чья это будет шмотка. По идее, вообще Колина. Коля кидает плюс 5. Не, так Правильно. нечестно. Ну, Так конечно, нечестно. это Не, так плохо. нечестно, Леха. Я буду кидать вместе со всеми. Я кидаю, и все кидайте. Давай. Давайте кидайте. Да, я так и думал. Это его шмот. Ну я открыл. Ну, Ладно. ладно, давай. Саша, смотри. Ой, я отошел. Он опять подумал. Коль, вырубай запись, да, я опять подумал, пошел. Ока.